16 мая 1972 года в курортном городе Светлогорск, который расположен у побережья Балтийского моря, был обычный день. Каждый занимался своими делами и работой, не считая надвигающегося тумана у побережья Балтийского моря. Казалось, ничего не способно прервать тишину сонного города. В 12 часов 15 минут из аэропорта Храброво в сторону Балтийского моря вылетел военно-транспортный самолет Ан-24Т с бортовым номером 05 ВВС Балтийского флота СССР. Самолет совершал инспекторский полет с целью облета радиотехнической аппаратуры. По плану полет должен был выполняться визуально, на высоте 500 метров, но исходя из доклада командира экипажа, полет проходил на высоте всего 50 метров. Все этапы маршрута должны были выполняться над морем. Выполнив разворот над морем, самолет пересек береговую черту в районе Зеленоградска и взял курс к мысу Таран. Вскоре после этого метка борта 05 исчезла с экранов радиотехнических средств. Примерно в 12 часов 30 минут Ан-24Т вошел в густой туман над Светлогорском на недопустимо малой высоте. На обрывистом берегу Светлогорска он зацепил крылом верхушку сосен и потерял часть крыла. После этого самолет пролетел еще около 200 метров, опрокинулся и рухнул на здание Светлогорского детского сада. При столкновении со зданием его второй этаж был полностью разрушен. В результате катастрофы произошла массовая утечка авиатоплива и начался сильный пожар. В тот момент в здании детского сада находились 29 человек. К моменту падения самолета дети вернулись с прогулки и садились обедать. В катастрофе погибли все 8 человек на борту Ан-24, 6 членов экипажа и 2 пассажира, а также 24 воспитанника детского сада и 3 сотрудника. Из всех находившихся в детском саду выжило лишь 2. Одним из первых падающий самолет увидели немногочисленные отдыхающие, оказавшиеся в тот день в парке, и школьники, у которых на городском стадионе заканчивался урок физкультуры. В следующее мгновение здание детского сада потряс чудовищной силы удар. Потерявший при падении обе плоскости и шасси, ополовиненный фюзеляж на высокой скорости протаранил второй этаж, похоронив под своими обломками всех. Авиационное топливо, вспыхнущее от удара с новой силой, за считанные секунды поглотило в своем пламени все живое. Рядом с пылающими руинами детсада на дороге лежала кабина самолета. В ней, вцепившись в штурвал, сидел мертвый командир. Второй пилот лежал на дороге. Ветер то сбивал с него пламя, то раздувал с новой силой. Почти одновременно к месту катастрофы прибыли милицейские наряды, пожарные, военнослужащие соседних воинских частей и моряки Балфлота. За считанные минуты было выставлено тройное отцепление. Вооруженные солдаты, крепко сцепившись за руки, едва сдерживали несчастных матерей, рвавшихся туда, где в страшном огне погибли их дети. Кое-как удалось оттеснить их на безопасное расстояние. На 24 часа в курортном Светлогорске было введено чрезвычайное положение. Жителям запретили не только покидать город, но и даже выходить из домов. Отключили электричество и телефоны. Город замер. Люди сидели в темных квартирах, словно в убежищах во время войны. С вечера на побережье дежурили наряды милиции и дружинники. Было опасение, что кто-нибудь из родственников погибших решит утопиться. Работы по расчистке завалов и поиску тел погибших
продолжались до глубокой ночи. Уже к утру 17 мая на месте детского сада было закончено сооружение маленького сквера. Будто бы ничего не произошло, и детского сада никогда не было. Но только стоял резкий запах керосина. Ради минимизации огласки в день похорон погибших были отменены электрички и ограничено движение по автодорогам, соединяющим областной центр со Светлогорском. Расследование причин катастрофы в Светлогорске проводила Московская комиссия, которую возглавлял заместитель министра обороны СССР по вооружению. Официальных сведений по расследованию катастрофы нет. Катастрофа по сей день остается засекреченной. Встречаются версии, основанные на отсутствии у экипажа должного опыта, а также о неисправности высотомера в самолете. Почему же врал высотомер? Оказывается, накануне этого полета в ВВС ВМФ было принято, как теперь понятно, непродуманное решение заменить высотомеры с Ил-14 на Ан-24. Проведенные впоследствии эксперименты показали, что высотомер, переставленный с Ил-14 на Ан-24, давал погрешность до 60-70 метров. Но можно ли считать эти версии правдивыми? Точно неизвестно, так как правда остается засекречена.